if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my... Вечеринка в стиле Венсдей. Иосику 6 лет. С днем рождения! Тихо, тихо, Всем привет, вы на канале Селезнев Фэмили. Идет подготовка к дню рождения Иосика. Виталик совершил героический поступок. Накачал все шарики за 1200 рублей. Януська делает торт. Собственноручный. Будет красота. Не, Виталий, я попробую пока. Вот какой вкус ты попробуй. Да. Вечеринка в стиле Венсдей. Иосику 6 лет. День рождения у кого-то? Да. С днем рождения! С днем рождения, Ева! Ты видишь, никого не ждала, люди приехали. На, с днем рождения! Спасибо. Тебе помочь донести? Да. Давай, донесем. Не, я хочу. Привет. Мама двух Венсдей. Не боись, мне я даю. Молодец. Ничего. Лена! Ева! С днем рождения! Мия! Девочка, куда ты сейчас еще будет? День рождения, зайчик. Видишь, я сказал, никто не приедет, а приехали. Сюрприз тебе. Где твоя дырка, я не пойму. 6 лет моей девочке исполнилось. Будем сейчас отмечать. Честно, 6 лет пролетели просто как один день. Что самое интересное, уже через полгода в школу. Просто время неумолимо бежит. Но я рад, что у нас много друзей, большая семья. И это самое главное, самое ценное. Юль, для тебя праздник. Поздравляю с днем рождения. Ну иди, для тебя, солнышко. Олькин. Олькин. Ники. Смотрите, что сейчас там будет. Садитесь на диван. На диван садись, ничего не трогайте. Занимайте места. Ты не трогай. Ой-ой-ой. Ребята умеют готовиться к праздникам. Ребят, вы просто жжете. Вообще. Серега, говорю, тебе вещью надо было быть. Меня зовут Волшебник, и сегодня я принес для вас подарок. Кому его отдать? День рождения, что ли? Да. У Евы. Так, а как зовут именинницу? Ева. А сколько имениннице исполнилось лет? 6. 6 лет, ребята, отличная цифра. Похлопайте, аплодисменты. Сегодня мы отправимся в путешествие навстречу к животным. Вы любите животных? Итак, но у меня для вас есть плохая новость. Злой волшебник заколдовал моих всех животных. И я ищу самых смелых, которые помогут мне их найти. Попробуем в ней что-нибудь найти. Итак, давайте еще раз попробуем. Еще раз. Это зонтик. Зачем вам? Ребят, похлопайте тогда зонтик. Вот это да! Так, ну это совсем не то, что я искал. Я понял, чтобы что-то появилось, мне нужен тот, у кого сегодня день рождения. А, точно, да, пойдем.
Итак, вставай сюда. Давай, повторяй за мной. Раз, два, три. Ну, что-то есть. Ну-ка. Попробуем, ребят, попробуем. Ребят, что твой носок? Наверное, это наше заколдованное животное. Как вы думаете, кто это такой? Это? Вот это! Да, смотрите. Это у нас мое первое животное. Это никакая не мышь, это просто мышище. Ребята, это шиншилла, и зовут его Снежок. Познакомьтесь. Погладим Снежка. Иди клади. Да не бойся. Я к каждому подойду. К каждому подойду. Познакомьтесь со Снежком. Не бойся. Не бойся. 4, 5. Открываем глаза. Итак, мы попали в болото, где водится полным-полно зеленых животных. Мне понадобится мой волшебный мешок. Давай, опускай ручку. Глубоко, еще, глубоко, до конца, еще до конца. О, привет. Я всего лишь поздороваться хотел. Раз, два, три. Ну-ка, что там? Давай с закрытыми глазами, медленно доставай с закрытыми глазами. Что там? Шевелится. Доставай, аккуратно, осторожно. О, ребята, вы почти угадали. Это мое второе животное, черепаха, и зовут ее черепашка Мия. Главы. Снимаем на 4. Раз, два, три. Кто там? Ловите его скорее. Конечно, колючий, это же ежик. Итак, а теперь катаем его вон туда, и сюда. Ребят, вы плохо плаваете, поэтому не получается. Что это такое? Что, настоящий, что ли? Мы идем с вами спасать королевского питона. Присаживайся, молодец, присаживайся. Раз, два, три. Ребят, может, не надо доставать? Точно, вы уверены? Здороваемся. А знаешь, какой теплый? Как за ручку? Здороваемся только за хвост. Его зовут Питон. Питоныч, очень приятно. Очень приятно, Питон. Очень приятно. Хочешь потрогать? За хвостик просто. Ну все. Коленька, опускай давай. Опускаем. Так, 1, 2, 3. Все, снимаем. Шаг назад. Это может быть дикая белая обезьяна. Все может быть. Не бойтесь, это всего лишь оказался голубь по имени Чарли. Классный голубь. Он может сидеть или на руке, или на голове. Посмотри на голову. Хочешь тебя на голову посадить? Не хочешь? Иди. Плохое дело. Так. Еще не было? Я хочу на голову. Можно на голову? Крылышко! Нет. Крылья. Крыло. А мне на голову. Сделать домик. От мамы Саша, иди Ник, ты ему да? Ник, ну смотри на папу. От головы.
повернись, повернись. Запомнили, как зовут голубя? Это яйцо. Считаем до 3. Раз, два, 3. Так, идем сюда. Еще раз, яичко 1, яичко 2. На, бери. Закрывай. Теперь подумай о чем-нибудь большом. Подумал? Открывай. Придумать желание, опустить сюда желание. И этот шар оживится. Давайте опускаем желание. Кастрюля обходится без крышки. Так, где-то была у меня крышка. О, вот крышка. Кто? Громко, громко, громко. 1, 2, 3. Что, ребята? На ужин? Торговали. Последний мой животное. кролик, да? Да, Этот кролик, зовут его Пушок. За то, что вы его расколдовали, он исполнит ваши желания. Давай. Давай. Желание. Молодец. Может быть, все-таки не 5? Страшно! Ой, волшебник! Не надо! Смотрите! Смотрите! Это он! Какой он опасный! Это такой, вы догадались, с какой же? Вам вниматься, умеете? Лёв, смотри. А может ты хочешь видим? Серег, посмотри на него. Сейчас я еще думаю по поводу второго. Два ушка, два желания, как минимум. Гев, только не урони ее, Гев. Она очень хрупкая. Макс, все, Пойдет, да? пойдем. На меня посмотрите. Черепашку на ручки дай. Ну возьми ее на ручки. Опять сюда. Смотрите, что. Лена, давай, Сыр! Спасибо. Я тоже хочу. Я тоже хочу. Спасибо. Вот так. Молодец. Все, идите, говорит. С днем рождения!
Спасибо, Ванюш. Какие мини-вальсы здесь собрались? Кто у нас сегодня виновник торжества? Пора. Иди скорее сюда, красавица. Вставай, ну рассказывай, сколько тебе лет исполнилось? Сколько? 66! Ты старше, чем моя бабуля? Нет? Или мне послышалось? Сколько? Громко скажи, 3-4. Знакомить меня со своими гостями. Договорились? Но нам понадобится мой друг. Как зовут моего друга? Кто в курсе? Лука! А он спрятался быстренько. Ну-ка поискали. Под диваном, у мамы, у папы, может быть, за плечами где-то притаился. Не спит. Ой, нашли! Ничего себе, дружок, ты куда убежал? Давай ко мне навстречу. Итак, сейчас будем знакомиться. Готовы? Так, начинаем. Кто-то боится щекотки. Так, кажется, да у тебя недюжинный математический ум. Ничего себе, ты что, в профессора метишь, говорит Рукавещь. Да? Еще не определился, говорит. Ну что, давай, как тебя зовут? Лёва, Рукавещь бежит дальше. О, какой галстук роскошный, подготовился молодой человек. Ну давай, дружок, конфеты любишь, да? Смотрю, любишь конфеты, да, пирожные, все такое, мороженое, да? Как тебя зовут? Никита, так, друзья, а это что за карапузик-то? Это что за маленький карапузик? Девочка, да ты у нас девчонка-хохотушка, веселушка. Давай, как тебя зовут? Мия. А Рукавещь скочит дальше, потому что тут звездное небо какое-то нарисовалось у нас на горизонте. Здравствуйте, девочка. Ну, рассказывайте, вы, наверное, обожаете танцевать и веселиться, да? Да? А капризничать? Нет, ты хорошая, а как тебя зовут? Вот, Рукавещь уже с Леной познакомился, а тут у нас кто? Ева! Кажется, это же сегодня главная звезда этого вечера. И это ты, Рукавещь? Ева! Это Ева! Давайте похлопаем Евочке, нашей имениннице. А это маленький единорожек у нас тут. Ты чего, любишь единорожек? Да. А какая твоя любимая единорожка? Коричневые единорожки. Вот это да, ничего себе. Как тебя зовут? Полиночка, а вот это у нас что за профессора тут засели? Решают математические задачи, ребусы, да, не иначе? Как тебя зовут? Скажи нам, Рукавещь, тебе Тимочка, а это кто у нас? Ой, ну все, всех со всеми познакомились. Бабулю как зовут? Рукавещь, давай. Надо бабуле прическу сделать роскошную. Укладка-то невероятная. Бабуля, как вас зовут? Лида, давайте бабе Лиде еще похлопаем, друзья. Увидел? Ванечка, ты у нас мистер Скромник? Правда же, да? Ты у нас самый философ тут, да? Сидишь и думаешь. Ваня Миронов, давай ручку свою. Будем здороваться. Здравствуйте, Ваня Миронов. Зомби. И мы делаем руками. Вот так. Такие зомбаки у нас тут милейшие просто. Ой, как зажигает. Это мама у тебя так зажигает? Ну-ка, а теперь я приглашаю в центр нашу именинницу. И давай мы с тобой повторим парочку движений. Давай, покажи, как ты зажигаешь. Раз, два, три, мы раз. Ой, ручками вот так. В какую сторону? Ой, какой танцуем, покажи. А ты как думаешь, как пробовать? Давай, соленый огурец, как у нас зажигает. Вот так вот. Ой-ой-ой! Ламка с огурцами у нас тут. Все, показывай надо. Давай, дальше передаем. На нас зажигает. Молодец! А черный?
Молодец, молодец, Миш. На черное. Вот, умничка. Давай, давай. Ох ты. Умница. Коленька, давай, солнышко. Молодец, на черное, на черное. Умничка. Ванюш, давай, давай, давай. На черное, на черное. Умница, Ванюш. Ники, давай, давай, давай. Ева! Давай! Коленька, отойди, Коля. Давай, Леночек, молодец, молодец. Ники, молодец, и молодцы. Давай, Димон, давай, давай, давай. На черное, на черное. Ванюш, Ванюш, да, тихо, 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 тихо. Ева! Назад! Ева, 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 молодцы. Лева, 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 Лева. Молодцы. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, Ева. Ева, встаньте. Никита, Поля, Поля. Никита. Никита, давай, Полина. Самые дома. Вот я буду к вам привозить. Они там Ваня, Лёва, Ваня, Ваня! Лёва, Лёва, Ваня. Давай, Мия. Дима, Дима, Мия, Мия, Дима, Дима, Ева. Потому что герои из сериала Wednesday рассыпались на мелкие кусочки и разлетелись по нашей комнате. Нужно найти кусочки пазлов. Молодец! Ищем вот эти. Молодец, Коль, молодец. Вот, молодец! И пытались собрать наших героев. Эй, нашла. Держи. Мия, беги! Ты подруги, смотри, у тебя так, Ваня, давай. Смотри, держи. Давай, Ваня, лови вот эту. Вот, молодец. Все, мы тебя поймали. Один. Ребята английские. Ай, молодцы. Открывается, они все ручки. Держим в ручках красивую заготовочку, которая послужит основой для нашей елочки. Поленочка, водички. Делаю? Аккуратненько, быстренько. Берем. Вот так. Правильно. Вот так. Так. Что у нас? Вообще. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Все вместе. Happy birthday,
сфотографируемся, да, все вместе. Рукавич тоже прощается со всеми и говорит: до новых встреч! Сейчас все испачкают. Заканчивается Емин день рождения. Ребята, поехали на ватрушках. Молодец.